Привет, зовут меня Маша. Сегодня я хочу рассказать о своем селе Алексеевка. Это моя школа, знакомьтесь. Находится она на улице Кирова. Здесь также еще есть учительский дом, сельский совет, магазин. Всем привет! Это мои одноклассники. Ну что ж, пойдем дальше. Внизу расположена улица Бузмики. Это офис Аграфи... Аграфи... «Украина. Дома». В прошлом это был Банский дом. Сейчас я хочу вас провести на улицу Ленина. Здесь, Ленина. Здесь расположен наш храм. правую Святой Троицы. Сюда я хожу со своей семьей почти каждый выходный, а также на все божественные праздники. Сейчас мы находимся возле памятника воинам, погибшим во время Великой Отечественной войны. Ну что ж, самое главное я вам рассказала. А вообще мое село славится Алексеевской крепостью, которая была построена в 1730 году по приказу Петра Первого в конце марта весной. Но это уже в другом видеоролике. Пока.